Если он в месяц кричит и краснеет, как рак, если она в год и месяц все еще на руках, если он в полтора еще требует молока, если ей скоро два, она все не хочет играть одна, если ему уже два, а без слез не собраться гулять, если она в почти три все никак не научится ждать, если ему 3 года, а сам не желает спать, если она в 3 с копейками только чуть что кричать, если 4 ему, он все никак не может понять. Помни о том, что ты море, а не скала. Ты не скала, об которую будет обтесан младенческий нрав. Ты не скала, чтобы жесткость включить, и пусть орет до утра. Ты не скала, об которую бьются и треплют, и разрушают ветра. Ты не скала, чтоб потребовать и ни шагу назад. Ты не скала, чтоб хоть тресни, но сделай, как я сказал. Ты не скала, чтобы эхом глушить его, будет знать. Помни, ты море. Никак не бушуют ветра, волны качают, питают, ласкают. Даже тогда, когда сколько можно и сил моих нет не спать. Помни, ты море. Для бурь твоих есть берега. Люди, кому без вреда можно выплеснуть, высказать, выбросить все, что внутри накопилось, вспенилось, вздыбилось. Помни, ты море, где каждый камень обласкан сполна. Даже когда ты чернее тучи и закипает волна, даже когда поднялись на поверхность тина и сор со дна. Помни, ты море, и сила твоя велика. Даже когда ты им столько, а им еще подавай. Даже когда не один, а много, а ты одна. Помни, ты море. А значит, сезон дождей сменится штилем и чередой солнечных дней, когда можно с ними душой отдыхать, а не без детей. Помни, ты море, а это огромная глубина, в которой ну все, что хочешь, до дна не достать. И не став мамой, об этих глубинах никак не понять. Помни, ты море, а значит разное, значит жива. И какого бы цвета сегодня ни шла волна, помни, ты море, огромное море, а не скала.